Полиция не хочет повідомити свої тарифи. Ладно, давай. Задерживать вроде говорят. Что, все? Ну да, оставляешь. Нет, я отказываюсь. Вы отмовляетесь, да? Меня хотят забрать в РВД 74-го. Я не опираю. Я вас попереджаю про застосування фізичної сили. Самовільно прослідуєте до службового автомобіля. Хотите? Во. Так, я чекаю звонка від працівника поліції. Якщо ви самовільно не прослідуєте... Ми вас зараз прямо туди Я веземо. Застосована фізична сила, ще раз повторюю. Згідно статті 44 буде застосована фізична сила. Ви слідуєте з нами чи ні? Я чекаю відповіді від 102. Тоді буде застосована. Я сказав, що я чекаю. Я йду сам, все. Я иду сам. Все, сами. Я не отказывался, блядь. Все, идемте с вами. Я не отказывался. Снимайте меня. Где машина? Да там аж. Там даю. Ну, ребята. Отпустите, я сам иду. Подожди, отпусти, я сам иду. Вы что, не видите, что это? Алло, Где я чего? алло, там мы уже ведем, все. Так, проспект Курский, 127, жилой дом, ты понял? Мы уже... Ну, короче... Бля, да ты нас не видишь. Просто введи проспект Курский, 127 по навигатору, и все, оно приведет. Вы мне не даете ответить на телефон звонок из 102. Вам уже сказали. Что вы сказали? Я сказал, что... Всю информацию вам сообщили. Да я не сопротивляюсь, отпусти. Там еще один. Алло. Да, здравствуйте. Да, меня ведут под руки, применили насилие. Я сказал, что я добровольно готов проехать. Вы на камеру сказали, что не отказываетесь. Ключи у тебя? Да. Хорошо. Содержимое кармана, вынимайте все. Вынимайте содержимое кармана, будем смотреть. Они обыск не закрывают. 34 стаття Закону про національну поліцію. Вот мені Поверхнева перевірка. Поверхнево перевірка. Так, так. Да. – 63 стаття Конституції. Яка 63. Поверхнева перевірка, значить будемо самі проводити. В кармани вам ніхто не лізе. Да понятые, что это обыск? А какой обыск? Давай, Хорошо. Да я там говорю со Пусть старшим. снимает. Подожди. О, понятые! Пусть снимает. Они обыскивают меня. Смотри, поверхнева перевірка, вот. Я в карманы залажу. Он не знает, что такое 63 Я говорю, статья. я в карманы залажу к вам. Слышите, я в карманы залажу к вам. Не залажу. Я дивлюсь, на заборонені речі, вогнепальну зброю. Я в Я знаю, кармани може у вас залажу, не ножики є, залажу. оружие є, правильно? А яке, ну, як я Сейчас меня поверхново обыскивают. Руку Ніхто в отпусти. кармани не лізе, в кармани. А болит рука, ты мне палец сломаешь. В кармани не лізе. Так, меня обыскали. Немає нічого запитати. Серега, открой. Нету понятых. Нету никаких Вас не понятых. обыскивает никто. Нас двое, и они обыскали нас без понятых. Голову. Все, ты попаси. Да, давай. Хорошо. Можна я тут положити на листок? Положи, сумочку приоткройте, я туди не лізу, мені не інтересно. Вот тут, вот тут, подожди. Я могу достать. Вы же сами сказали, достать, подержу. Все ФБ. Хорошо, да. Доставайте на ФБ. Це ФБ. А я поснимаю. Да никакой не коллега. Это на Вертолетова все, забирай. Ну забирай. Все, Никто а не что без лазал. понятых? Придавите понятых. Стоп. Ніхто не лаза поки. Нет. Не смотрите, идите, что вы сдалека А ну, смотрите? покажи. Придавите понятых. Це ФБ. Да.
Да я не беру. Документы есть на Так флобер? его не надо. Подходите и смотрите. Это на вертолетовой сумме. Почему? Кто? А по карманах кто-то лазит? Кто Только, лазит? подожди, там у меня деньги лежат. Видишь? Да, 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 Ну, да. Флоберт. Да подожди, там калибр может быть резинка. Може бути. Это может быть Руками, резинка. руки. Ну, А де забирай. наручники? Даня? Да ну забирай. Можно с нами проехать? Девушка, у него пистолет. Що ви починаєте? Вот самый настоящий. Схожий на зброю. Предмет схожий на зброю. Ну, так, задокументы, заснимай. Схожий на зброю. Флоберт. Похоже, ну так вы же знаете. А потому что вы не эксперт. Ну так хорошо, девушка, вы извините, конечно. Вы такой понятый, начал ехать. Да. Да Флоберт. Ну, Флоберт. Ну, достань, посмотри. Ну, под это. То вже в відділенні будуть дивитися. Димка, можно вас? Та хай лучше знімають. Хотите снимать? Нам будет просто. Вы людям сказали, что у меня было оружие. Да не Это будет доказательство. Доказательства. Ну вот, це Флоберт. Я і так кажу, що це Флоберт. Кто возит? Да вже не надо. Ви везете? Ну да. Ну так везите, що його тут поставити, держати, просто собирайте. Что, а регистрацию будут делать, нет? Тут треба група. Що Флобер? Ну так откуда? Що? Вони по 10 разів будуть делати. Його так само на карман. Флобер. Та я то знаю. Все. Серега, смотри за этим. М? Так, Бандита, воров. Только не это самое, чтобы я не поворачиваю руки, серьезно. Чтобы я наконец не Карман никто. Шановні, фільмуйте. Я фильмую его с 3 камер. Маємо право. Читай. Шановні, фільмуйте. Фільмуйте. Та ну, А ну вот, женщина. можна запитати? Женщина. На первом. Какого мы в кармане? на Первомайск. Сейчас, секунду, можна тебе пустити? Здравствуйте. Да, алло. Алло. А я уже на руки. Что? Я уже в наручниках. Повредился телефон. Ну уже наручники пакуют, иду править. Все, разговор заканчиваем. Заломали как-то. Алло. Что, домой поехали? Идемте. Машина. Да, у мене ключі. Фильмуй. Присаживайтесь, голову. Не могу снять. Блин, ну как я сяду? Едь за нами. Блядство. На связи 113. Вы уже отъехали, все, спасибо, помощи нужно. Плюс. 109 Руно. Что у вас по заданию, Яков? Відкрий, будь ласка, чуть-чуть. Я посмотрю на виход. Будь ласка. Я открывать ничего не буду. Ты 1 Руно. Ты зарегистрировался под позывным Сула.
попрошу вас послать, потому что затекают руки. Там у вас все нормально закрыто. Есть свободное место, поэтому послаблять ничего не буду. Как вас зовут? Меня? Товарищ сержант меня зовут. А фамилию, имя, отчество? Палыч Евгений Викторович. Еще раз. Палыч Евгений Викторович? Ну, Палыч? я же вам Ну, представился. я не услышу. Ну, извините. Ну, повторите, пожалуйста. Я вам уже представился. Надеется ЗУА 33, зоне без таксофона, хулиганы. Посмотри, там дети возле таксофона крутятся. Ну, 113 Сула. 113 на связь. 21-го там помощь уже не нужна? По Курской уже все экипажи разъехались. Спасибо.
214 руно. 214, де знаходиться? Отправляйся за адресом проспект Тараса Шевченка, 10. Кого направили на Шевченка? 114 в центре, самый ближайший. Кой? 114. Кто там? Владение транспортным засобом. Вот, по-моему. Там тоже ехать? Конечно. Едем. Вас 7 Руно, я Руно, прослухайте орієнтуванню. 10 хвилин тому невідома особа таємно заволоділа автомобілем Audi A4 зеленого кольору на іноземній реєстрації. Номерний знак DEN 34. 5,8 пального залишилось у баку. Газу та повний бак бензину. Має сигналізацію, замовлене заднє скло. Хто прийняв доповідь на Руно? Анкет, на связи. Покровская 12, верни на выкупку, спасибо, там, наверное, на месте порядок. 52-й, Жуле. Принял. Ну, а по угону еще раз адрес, если можно. Проспект Шевченка, 10. Все, спасибо. 114 Руно. 114. Взяли за заявником, може є якісь додаткові прикмети по Ауді. Плюс я сделан. МО 121 останавливаем зеленую Audi A4, номерной знак ДВ-522КС зеленого цвета на улице Горького, 14. Меры личной безопасности. Там иностранные граждане за рулем. Ничего себе, Санек. Ты один, Руно. Первый Суле. Ты первый Суле. Уходим. Ты первый Сула. А де другий чоловік? Сейчас привезут и второго человека. Заводим. У меня телефон просто все. Приветствую. Смотри сейчас. Граждана привезли по Курской 127. Ну, если бы я точно знал, я бы тебе сказал.
Поэтому сейчас еще одного гостя не придет. Кого хоть? Запрошений чи? Ну, да. Ні, не запрошений. А який? Доставлений насильно. Сильно. Конечно. Сейчас второго привезут, не спешите. Ваша как фамилия? А ви написали доставлений чи як? Я еще ничего не написал. Лиховит. Вот что. Віталій Ніколаєвич. Адрес проживания? Город Никополь, Днепропетровская область. Это прописка, наверное, да? Ну да. А проживание? Я не знаю. Понятия не знаю. Ну, не помню. Не пам'ятаю, напишіть. Ну, вспоминайте. Ну, я не помню. Вот так, живем. А, место регистрации тоже. Никополь, что там? Як по Никополю. Ничего. Взагалі було. Какая улица в Никополе? Никакой улицы. Не помню ничего. Рунавто. 107. В качестве частных подій, правильно? Угу. А якої події? Ну, это уже Это уже... Следственно-оперативная группа разберется, какой именно події. правильно. Заводил, Проходим. Направо. Еще раз направо.